Заехал я в бокс для снятия коробки Рено Премиум. Предположительно, проблема в первичном вале. Эльфер, двухтонник. Шкамная танка. Пойду я за зубилом и молотком. Масло потекло. Разобрали мы коробку на весу. Коробка едет в сервис.
Вокруг и вовнутрь. А, ну что, Ну, удавку что ли? На удавку, да. Так, скажи, что не русские что ли?